разговор с рекой. С палочкой в руке он идет с лицом небритым на берег к реке, чтоб опять войти в ту воду, сбросить лет 50. Но безжалостна природа и задумчив взгляд. Речка, реченька, речушка, поделюсь с тобой на ушко, как на этом берегу в незапамятном году повстречал любовь земную, ненаглядную, родную, и забыть ее до смерти не смогу. Свадьбу по весне играли, не щадя вина, веселились и не знали, что придет война, уведет нестройным строем мужиков с собой, похоронки с диким воем разошлет домой. Речка, реченька, речушка, только ты, моя подружка, помнишь майскую весну, обгоревшую сосну? Я живым в тот день вернулся, в твои воды окунулся и с любимою в объятиях заснул. И зажили мы с тобою, вырос сын Степан, стал военным, но страною послан был в Афган, той страной, что защитили. В 45-м мы еще раны не зажили от лихой чумы. Речка, реченька, речушка, помнишь, бегал он с игрушкой на прибрежном, на лугу, прятал мячики в стогу, а теперь войной чужою похоронен средь берез. Неужели же для этого он рос? Посмотрел старик на небо, опустил глаза, в рукаве краюшка хлеба, на щеке слеза, неуклюжею рукою фляжку развинтил, повалившись над рекою, 3 глотка отпил. Речка, реченька, речушка, помнишь, потерял старушку, я бросался под откос, чтоб потом меня унес. Не пустили твои воды вглубь водоворот, унесли эти годы в поворот. Постоял еще немного, докурил бычок и побрел своей дорогой. Этот старичок, и никто его не встретит, не пожмет руки, только в спину теплый ветер веет от реки.